всего лишь за 1 месяц минус 10 килограммов, колени не болят, щитовидка не беспокоит, а также храп ушел. Давайте послушаем нашего партнера. Я за месяц похудела на 10 килограмм. Я очень довольна, я очень себя хорошо чувствую. У меня ушли боли в коленях, у меня щитовидка не беспокоит. Храп ушел. И все благодаря вот этим продуктам. Я их нашла. Я их долго искала, я их нашла. Success Day не заменяет завтрак, а Success Night не заменяет ужин. А для перекуса у меня есть очень вкусный